Всем привет! Те, кто знает тизеры, те, кто взяли и осветили картинку, те понимают, что я сегодня делаю. Всем здорово! С вами я, Архивы Кота, и это Мечей. Да, проходим первую главу. Аарон. Во. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Да. Это лесник, психопат. Настройки чувствительности. Давай. Ладно. Утираемся. Нужно выбираться отсюда. Согласен. А, так. 2, 8, 5. Раз. Записка. Пароль. Так, север, запад, восток. Два. 5. 8. И 3. Север. 2. 8. 5. 3. Все. Запомнил. Забыл. Черт! Какого черта? Согласен. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Пожалуй. Выходи, пупсик. А? Б. Так,
Погоди-ка. Все, стоп на месте. Что-то здесь не Так. так. Тут все так. Видимо, показалось. Да, уходи. Так. 2, 8, 5, 3, 5. Так. 1, 2, 3, 4. Так. 2. 2. Ой. Пять, 2, 5. Нет, нет. А? Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кто взял и провод намотал? А, да, вот ты его поймаете, да? Север. Так. Что тут у нас? Юг по металлу. Что? Эх. Черт. Кто это там шумит? Это мистер. Есть надо включить. И понял. Да блин, по привычке. Тут все на А? месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Как усилил дождь. Отвёл. Осталось отвычкой.
Мгм. Так, что тут у нас? Открываем. Ром. Мгм. Внимание, что это быстро сделать. Просто решил поиграть, когда я смотрел геймплей. Ну чё? Кто это там шумит? Вот. Панель выключить. Что есть клетка. Все. Все готово. Здравствуйте. А? Б. Так, погоди-ка. Что тут ждать? Что-то здесь не Все так. так. А, видимо, показалось. Да, все, вали. Дай платить. Всё. Можно сваливать. Здравствуйте. Куда ты дел палку? Где? А. С тревел-гидом. Мне пришлось использовать подсказку, потому что я не умею. Твою же мать. Что это за шум? Твою, да. Давай, давай, быстрее. Мне силка осталась. А ну живо открывай дверь. Ну, да. Ага! Где ты, черт возьми? У себя дома. Будь ты проклят! И тебе того. Я не буду заходить. Все. Адей. Да, все как раньше. Ну, погнали. Все, погнали. Фу. 12:57. Вы нашли вход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Ну все. Всем спасибо. Всем пока.